приветствовать вас на своем канале. Меня зовут Ирина Воловик, и я сегодня поделюсь с вами, как я быстро лечу кашель, насморк и все неприятности, связанные с этими заболеваниями. Я применяю дыхательные упражнения. Их я позаимствовала много лет назад из комплекса BodyFlex. Тогда я еще по молодости занималась этими упражнениями. Но единственное, я внесла свои корректировки в эти упражнения, потому что считаю, что человек, когда болеет, он и так ослаблен, ему и так тяжело, и поэтому перенапряжения недопустимы. Поэтому дыхательные упражнения я делаю в мягкой форме. Я, значит, выдыхаю воздух полностью, затем через нос вдыхаю до отказа. Как только чувствуете, что все, дальше воздух не тянется, делайте задержку дыхания. Насколько секунд вы сможете, то есть в начале, когда еще легкие не разработаны, наверное, более 3-5 секунд вы не сможете задержку сделать. И не следует ее делать. Больше не перенапрягайтесь, самое главное. То есть должно быть максимально комфортно ваше состояние при выполнении этих упражнений. И затем после остановки дыхания вы резко выдыхаете. Ну, резко опять, нет, не то слово резко. Не нужно резко, но воздух, когда вы задержите дыхание, то и так у вас страшное желание вытолкнуть этот воздух, и чтобы вновь вдохнуть свежего воздуха. Поэтому как получится уже, но не перенапрягайте себя. Итак, значит, сядьте, расслабьтесь, и таким образом я делаю. Вот примерно так. Сколько раз сделать, это опять же, чем больше будете делать, тем быстрее вы выздоровеете. Я делаю примерно, когда вот первый день обычно у меня начинается заболевание заложенности носа. И, казалось бы, носом вдохнуть воздух просто невозможно, нос заложен. Ну, ничего подобного. Понемножку все равно воздух можно втянуть, и чем вы чаще будете делать, это то быстрее у вас заложенность носа проходит, и спокойно воздух вы можете втягивать и выпускать. И я делаю примерно в день 12 подходов где-то по 10 раз. Это 120 упражнений. Делать их можно и на работе, если вы, допустим, на больничный не пошли, где-то в офисе вы сидите, что вы не найдете, допустим, 3 минуты для того, чтобы подышать для своего здоровья. И я заметила, вот у меня кашель, например, он у меня больше 2-3 дней не бывает. Он вылечивается вот именно благодаря этим дыхательным упражнениям. Я хочу сказать, что лекарства я вообще никакие не принимаю, именно вот когда связано с заболеваемостью простудного характера, либо гриппа. Единственное, что могу принять, это таблетку для устранения головной боли, если она у меня сильно болит. И я знаю людей, которые вот после болезни страдают кашлем еще очень продолжительное время и не могут никак избавиться. Меняют таблетки, а толку никакого нет. Дыхательные упражнения может и ребенок делать. Если, допустим, ребенку уже 4-5 лет, и вы ему покажете и объясните, как это делать, я думаю, что возможно такое, что ребенок тоже научится их делать. И чем раньше он станет делать, тем лучше для его здоровья будет. Это все, о чем я хотела вам сегодня рассказать. Делайте упражнения, будьте здоровы. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, если вам видео понравилось. И почаще заходите на мой канал, потому как каждый день я выкладываю новые видео с рецептами, советами. Всего вам доброго!